дорогие. Я баба Маня, пенсионерка из провинции. Сижу дома и рассуждаю на разные темы. Например, о кризисе. Прочитала я в газете, где все новости на свете, что американский кризис докатился и до нас. Сразу цены вверх взлетели, как детишки на качелях. И продукты, и кварплата, и электричество, и газ. Зять попал под сокращение. Ищет водки утешения. Ну я, конечно, недовольна. А попробуй что сказать. Дочка ходит на работу. И в воскресенье, и в субботу. А зарплаты стало меньше, чем то и было получать. Я газеты все читаю. Часто радио включаю. Там одно лишь обсуждают, как нам кризис одолеть. Весь народ встревожен очень. Президент наш озабочен. Да откуда же он взялся? Да как могли бы просмотреть? Ой, люди, Бога вы забыли. Вспоминайте, как вы жили. С кем дружили, а? Что творили? В чем искали жизни суть? Хоть ума у вас палата. Вот настигла вас расплата. Вот и мыкайтесь, ребята, потихоньку, как-нибудь. Ведь раньше ж люди дружно жили, Мать и родину любили, И с надеждой не смотрели за границы в сытый род. Слабых, старых уважали, Где-то каждый отражали, Инвалидам помогали, а теперь наоборот, все кружат, как электровеник, суетятся ради денег, ищут жизни наслаждений или выгоду себе. Всю культуру позабыли, просвещение запустили, все деревни разорили и забыли по земле. И по радио сказали, чтобы лучшего не ждали. А телевизорами смотрю я, у нас зятем уговор. Там стреляют, убивают, столько крови напускают, что-то, ну, гляди, с экрана будет капать на ковер. А что реклама вытворяет? Хоть ее все и ругают, там такое предлагают. Лучше мне их не смотреть. Как же дальше непонятно? Ну ничего ж нельзя бесплатно. Не учиться, не лечиться, не спокойно помереть. Вот спасибо президенту, что до последнего момента регулярно и во время пенсию приносит дом. Да спасибо огороду. Спасение для народу. Мы с картошкой и с капустой. Только этими живем. Вот как себе мы в душу глянем, недостатки все исправим, вспомним заповеди Божьи и начнем мы жить по ним, вот тогда прогресс настанет. Каждый братом, другом станет. И тогда мы всей страною этот кризис победим! А еще я пишу детские сказки. И буквально недавно в Екатеринбургском издательстве вышла моя первая книга. Называется «Цветочек и друзья». Про приключения маленького мальчика, который жил со своей бабушкой в домике. А одна фея из зависти превратила его и еще двоих детей, ну не буду рассказывать кого, и говорит, вот надо, чтобы вы все вместе нашлись, и пришли ко мне и попросите, когда все у меня прощения, вот тогда, может быть, я превращу вас в обратно. Дети-то нашлись и в лес пришли. Но все пошло не так, как думала эта завистливая фея. А как, это вам не расскажу. Сами в книжечке моей прочитайте. Кто заинтересуется, напишите мне. С радостью вам отвечу. А стихи читала вам баба Маня. Всем спасибо за внимание. back